Руки! Не стреляй! Не стреляйте в него! Он наш гость! Не стреляй! Он наш гость! Заходите, руки, я сказал! На колени, руки за голову! Я иду за командиром, как обычно. Операция заключается зачистка двухэтажного здания, которое внизу нас. По развединформации там находится от 8 до 10 боевиков. Вот мы сейчас дожидаемся отставших наших и будем штурмовать. Что с домом? Интересно, вроде бы... Дайте что-то. Ну как будешь подрывать мой дом, пока. Ага. Где покинули? Да. Подойди подальше. Подрыв через 3, 2, 1. Отходим. Вот этот факт, смотрите, там два основных здания. Это был объединенный отряд, и он выдвинулся зачистить одноэтажное здание и сравнять его с землей. Однако, подойдя к нему, мы встретили сопротивление врага, который практически для нас не видим. Если не ошибаюсь, всего одного снайпера удалось снять, в то время как у нас также, как минимум, потеря 1 единица. Мы не имеем возможности наступать, потому что нас слишком мало, а они хорошо окопались. Вероятно, мы ждем подмоги. Так ты ждешь, что сейчас сюда еще подойдет подмога? Да, потенциально? Да, должны подойти. Этих двоих надо дожать. Просто у нас эта точка, и сапер как раз есть, который должен подорвать это здание.
Нам нужно всех захуярить. Да, Павел? Да. Фильтр. Не стреляйте в корову без очков. Давай, фреш. Кто сказал спиртное?
There is a tree as old